Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо, тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Чуємо щодня про так би мовити позитивне мислення, ніби позитивне мислення допомагає стати щасливішим, досягати цілі весело, майже танцюючи, і змінювати життя у чарівний спосіб. Але ж думки є думки, неможливо позбавитися самого потоку думок, серед яких є і зі знаком мінус. До того ж, не поодинокий сумний досвід, коли ніби і мислиш позитивно, маєш реальні в цьому кроки, і здається, як все прекрасно, про живі поні навколо. Потім раптово стається така гидота, яка просто вибиває з під ніг землю. Чому так підступає песимізм і зневіра? А найперша правда в тому, що у людині закладено увесь спектр думок, і це про те, що людина жива, якщо вона жива, якраз тривожно, коли ми не можемо відчувати гніву, коли порушують, наприклад, на наші межі, чи страху, якщо є загроза, чи печалі, коли тільки ну, зазнали втрати. Кожна емоція у нас, живих людей, не випадкова, коли адекватна ситуації кожна має своє місце і викликає певний ланцюжок реакцій. Звичайно, набагато частіше, ніж нам здається, випадки, де негативні переживання є не ситуативними, а сценарними. Випадки, коли людина загрузає в негативному мисленні і стражданнях без видимих на те об'єктивних причин. Наші переконання, наші несвідомі установки з дитинства тягнуть сумний сценарій у наше сьогодення і майбуття. Якщо цей сценарій розтягнутий у часі і кожна сфера життя не будується роками так, як би того хотілося, можливо, це привід для серйозної психотерапії. Власними силами, книжками і підпискою на клубер у Фейсбуці, тут не обійдеться. Наприклад, наші найперші довгі, так би мовити, серйозні стосунки закінчилися обманом і зрадою. Ми будемо переносити тоді цю модель на усі стосунки подальші з великою долею правди. Нам і будуть траплятися тільки зрадники, і нещирі чоловіки чи жінки, і біль страждання з невіри, як частина того депресивного сценарію. Навіть щирих партнерів, люблячих, ми будемо постійно підозрювати, знаходити у них вади, отруювати цим життя і собі, і їм. Чи складніше, коли подібний сценарій тягнеться не з власного досвіду, а з батьківської родини, з переконань батьків і їхніх наставлянь? Психотерапія у таких випадках передбачає новий образ себе, образ людини, вартої найкращого у цьому житті. Якщо ж негативні думки ситуативні і в принципі адекватні, можемо практикувати роботу з ними, бо думка початок реальності і кілька способів тут нам у порятунок. Наприклад, спосіб відсікання. Як тільки у з'являється страх, тривога, одразу перемикаємо потік. Одразу фільм, іспанська, архіка, добре, коли фізичні вправи, скажений фітнес, прес чи пілон. ремонт власноруч, боулінг з найтяжчою кою. перемикаємося з голови до тіла, до реальності чи переосмислення за усі її симпатії до колишнього партнера, якщо про особисте, аналізуємо і інший бік. Може варто подякувати Богові, що відвів. зараз боляче, звичайно. Ще один погляд на природу болю, з невіри і тривоги, і як у цьому не зламатися прямо зараз. Скажи, будь ласка, мені здається, що взагалі в нашій культурі є така якась депресивна складова, що ніби класно страждати. Я так пам'ятаю, ще з курсу релігії знавства, що наша віра вона теж це підкріпляє. Я це відчуваю в теж коли буває на якихось заходах. У нас це якось так все депресивно. Що з цим робити? Замічательне, по-моєму, замічання, що у нас це дійсно на глибокому рівні. Я тоже думаю, что ни одно поколение работало над тем, чтобы мы страдали. И чтобы страдание это была какая-то такая мера ценности жизни. То есть где-то внутри нас такое убеждение существует, что вот насколько ты страдаешь, настолько ты человек. А человек, который не страдает, он, скорее всего, не глубокий, не эмоциональный. Может быть, он не чувствует того, что происходит с миром. Ну вот вообще, ну, как бы он не отключен. То есть он где-то черствый. Да, и вот тут вот очень важно разобраться, что же там правда, а что нет. Можно ли позволять себе страдать, а оставаться счастливым? Так, можно? Мне кажется, что да. Мне кажется, что иначе нельзя. То есть счастье – это какая-то поддержка энергии жизни, а страдание – это действительно мера сопереживания. Не сопереживать – это тоже быть несчастным, потому что быть отключенным от Вселенной, отключенным от людей. Людям надаться переживати, а що переживаєш, значить, где-то об'язується больно. А Ми не можемо жити без думок зі знаком мінус. Тобто вони виникають, і це нормально, ми живі, ми відчуваємо думки різного спектру. Але а, думки вони провокують якісь події так, нашого подальшого життя. І коли ми відчуваємо, коли ми купаємося, коли в нас живеться думка зі знаком мінус, а вона зазвичай сильніша за модулем. Почему? Тому, что природа закладывает в нас какие-то страхи, какие-то гнивы, как такие для самозахиста, для выживания, так? Что делать? Это какая Отлично, насчет думки со знаком минус. Если смотреть на свое переживание, на свои сильные эмоции, даже если они ну, страдальческого порядка, да? например, мне больно, мне душевно больно, как на это посмотреть со знаком плюс? Как посмотреть, что то, что тебе больно, и то, что с тобой сейчас происходит, это на самом деле хорошо. Вот для меня, наверное, когда я проходила через всякие этапы своих там, тренингов, театров, еще чего-то, я же столкнулась с такой вещью, как трагедия. И у трагедии есть потрясающее качество, что после трагедии и переживания совместного катарсиса у всех наступает счастье. И у нас вот эту вот вторую часть этого опыта обычно как бы замыливают, мы не обращаем на него внимания, что катарсис-то, он для того и нужен, чтобы почувствовать жизнь, биение сердца и способность быть счастливым. А ощущение какое-то, что вот если случилась трагедия, то ты уже каждый день плачешь, рыдаешь, уже улыбка сошла с лица навсегда, люди вокруг все паршивые, и вот если... Я... И если в это впасть, это как такая, это как разъединение действительности. То есть уходишь полностью в один спектр. Сегодня у меня должно быть все плохо, потому что я же страдаю, я же в трагедии, значит все будет плохо. А проснуться и сказать, я страдаю, и в трагедии, сегодня все будет хорошо, это кажется, ну да, уже времени, да, немножко. Не Нельзя вычеркнуть негативные эмоции. Нельзя вычеркнуть неожиданные неприятности, когда свалился на улице в лужу, весь вымазался грязью, и ну неприятно. Но это не все, что там есть. Там есть еще и смешное, там есть неожиданное. Я пойду сейчас вдруг неожиданно где-то э, вымою всю эту грязь, с кем-то встречусь, это повернется в другую, в другое событие, в другую ситуацию, вообще меня уведет. Там есть, меня попросили остановиться и задуматься, что со мной сейчас происходит. То есть там целый Ряд каких-то вещей, которые не совсем не, не плоские. А, я не везучий, я упал в грязь, опять, опять, вот это вот гадость. Нет, станет только это. Вадим Зеланд такий авторитетна, мабуть, для мене людина. Мені дуже подобається у нього це місце у трансерфінгу реальності, коли якісь негативні думки, якісь негативні переживання, він рекомендує провести у якийсь театр, у якусь драму, у якусь таку а я зараз постраждаю так. А потім я зроблю це інакше, а потім я це якось зроблю яскраво. Коли це вже такий театр абсурду, що це дійсно здається вже смішним, а не страшним. Ну а це дуже близько до тому чим я звичайно займаюсь. Да, есть такое, такая форма. Она у нас совершенно в театре непривычная, не и не принята, называется буфанада. А буфанада это именно про выведение смешного из негативного страдальческого спектра нашей жизни. Из того, что, собственно, нас заставляет страдать, делается, оно вырастает до таких размеров, когда уже по этому поводу не страдать, начинаешь смеяться. Это так, если описать. Из карнавалов это выросло. Вот карнавалы – это время, когда люди долго постились, страдали, ограничивали себя, мучились, а потом раз и переворачивали вселенную. И вот этот переворот вселенной и те, которые страдали, вдруг оказывались сначала смешные, а потом счастливые. Буфанада это взяла как прием. И э, ну я так или иначе не могу в театре обходить тему войны и самое болезненное это когда с вот этим буфонным мышлением, когда с этим перевертышем идешь туда. потому что это же зона абсолютного страдания, ничего же не скажешь. но даже там можно найти аспект, который все это начинает превращать в абсурд. А когда, а когда абсурд оно уже что-то еще, из него легко выйти, из него можно выйти. Я люблю людей, в принципі. Я живу за Божими заповідями, але вважаю, що маю складне життя. Все до мене приходить повільно і не знаю, чи хватить життя на те, щоби жити, як я хочу. Бачу інших людей без добра в серці, без краплі любові, але живуть вони щасливо. У чому ж секрет? А Валентина Борисівна тут є в А один крючок. принципе, люблю людей. Во-первых, в принципе, люблю людей, а в частности, похоже, <существует> не <существует> очень. <существует> да, <существует> да. да, взагали. Взагали люди добрые. <существует> а, а вторая вещь, которая тут есть, это э, выстачить часу жить, как я хочу. И тут я бы вот прицепилась и сказала, что ты хочешь. То есть знает этот человек, если этот человек знает, что он хочет, то почему он не может этого делать? Потому что жизнь сложная или потому что где-то сам себе не разрешает. Оно звучит в чем несчастье, не в том, что люди плохие. И не в том, что у других легче, а в том, что я чего-то хочу, но не делаю. Это тоже сподобалось, была бы бы на тренинг Якраз з mm -hmm. того, коли mm -hmm. з позиції лузера, з позиції невдахи, щось змінити у собі і не бути в цьому жалюгідним, а бути в цьому смішним, яскравим, і якась з цього потім виходить її навіть хризма. Дуже цікаво, хочеться побачити якусь вправу на цю тему від тебе практично прямо зараз, щоб я могла змогла прийти додому. Художник зі світла ж прийде додому її зробить. Одна штука, причому використовують її, навіть найсерйозні знаю не понаслышке психологи, ну такие вот психотерапевты, я тоже сказала, это э, прийти домой, посмотреть на себя в зеркало и сделать с собой что-нибудь совершенно смешное и абсурдное. Шапку дурацкую надеть. Э, Раздеться, до... Раздеться до гола, разрисоваться. Причем пусть никого рядом не будет, потому что это очень все-таки какая-то как это один на один, между собой это такой, с собой, самим собой. И сделать себя ну, нелепым, максимально нелепым. И суметь над этим посмеяться. И после этого вдруг возникает чувство, что ты не должен постоянно носить вот эту маску совершенства, которой все равно у нас ни у кого нет. Не нужно дотягиваться до какого-то образа, который не может попасть мне удачу. А, как его звали? Блондин, в корич... высокий блондин в коричневом да. ботинке. Шикарный пример смешнейшего лузера, который к концу фильма вызывает по отношению к нему абсолютную любовь. С одеждой, наверное, больше экспериментируют подростки, кстати. Они же иногда делают себя ужасно странными и смешными. И это их инстинктивное желание справиться с этим, ты должен быть идеальным, правильным, хорошим. Нет, я вам сейчас такое покажу из себя. Мама в ужасе, папа в ужасе, учителя стоят на стреме, подросток отрабатывает классный, здоровый инстинкт выживания. Я могу быть смешным, неуспешным, имею право. Мы имеем право на то, чтобы быть лузером, это нормально. Мы не позволяем, мы сами выдавим трансформируем в какие я бы даже сказала, я сейчас скажу, парадокс, ага. может быть, скажу. Я думаю, что в идеале мы им радуемся. Угу. То есть мы радуемся тому, что у нас они есть. Мы радуемся тому, что Он мы живые. живые. Мы такие смешные, ну люди Все смешные. Состоят. Они не, они не из одной линии состоят. Никогда. То есть всегда страничка переворачивается. Всегда. Угу. Вот это, наверное, когда мне тоже бывает очень паршиво всем же бывает паршиво. Вот я сижу и понимаю, нормально, сейчас мы тут значит, поковыряемся в этом глубоком неприятном месте, посидим на дне, порыдаем. И если я дам себе это прочувствовать и порадуюсь, что я там оказалась, я потом выплываю наверх. А если я себя, ну там, надо бежать, изображать, лицом изображать, я совершенно счастлива, у меня все хорошо, я никому не покажу, что у меня там все это шевелится и болит, то потом я начинаю это замораживать, складывать, зажимать. І вот ете вже мені кажеться нещасті. Дружина хоче четверту дитину. каже, що як є бажання, знаходяться й кошти. Але я хвилююся, аби трьох наших на ноги поставити. Може щось підкажете корисне без підпису. Ну, а первих уваження к человеку возникает у мене. потому что здесь про ответственность здесь mm -hmm. про то что человек думает о семье и о том как, как она будет жить в завтрашнем дне то есть очень очень позитивная у меня и почему-то реакция на этот вопрос mm -hmm. и я думаю что что здесь происходит что именно потому что человек ответственный и человек готов отвечать за семью себя ощущает частью этой семьи потому что она и хочет четвертого то ребенка mm -hmm. то есть это вот она чувствует уверенность в нем. Это можно и жаловаться на это, но тут что-то такое классное происходит между этими людьми. Обычно говорят, не рожуйте ребенка, ты там заработать не можешь, Шелена не будет. Он, куда? Куда? Обычно это от женщины сходят. а здесь от мужа. Прекрасно. Сестра вдарилася у психологічні книги, так как каждый день, ніби под кайфом. До кищу результатов я не вижу у ее жизни, але до кищу это уже два роки. Есть способ повернуть ее на землю. А Виктор? Мне кажется, что Виктор просто завидует. По-моему, это просто сидит рядом счастливая сестра, и он не может понять, что ее так прет. Вообще, действительно, почему он так волнуется? Но ей же хорошо, она пит кайфом, то есть у нее какие-то процессы происходят. Он бы спросил, что ей там так пропирает, что ей там нравится настолько. По-моему, это опять же про неконтакт. По-моему, подойти ей, и почитать с ней эту книжку было бы гораздо продуктивнее, чем э, спрашивать, как ее вернуть на землю. Может быть, она на земле. То есть про сестру мы тут ничего не знаем, но про Виктора знаем, что он с ней не разговаривает. Он предпочитает разговаривать с нами. Бывает такие, когда люди там действительно, ничего, никто ей не потребен, ничего не чувствует, ничего ей не бентежит. Она может и не до конца жива, а вы душе счастлива? Не бывает такого. Нет, это, это игра. Нету ни одного человека, который состоял бы из одного заявления, например, я счастлив. Mm -hmm. Вот этот ПИАР. Можно пиариться как счастливый человек mm -hmm. и можно пиариться как очень несчастный человек. В нашей культуре люди чаще пиарятся как несчастные. Mm -hmm. По сути, как страдальцы, но это, но это тоже пиар. А, в нашей культуре взагалі, мне кажется, что больше любят каких-то таких людей, несчастных. <свят> <свят> Когда в тебе что-то вдаётся, что-то тебе доброе, то что это вызывает? Какие-то заздрощи, какие что-то тебе хочется сделать, чтобы ты уже не так родила? <свят> вот я помню, мама меня воспитывала буквально, чтобы я не сильно высовывалась, потому что буду раздражать, а потом вызывать зависть. И это какая-то такая вещь, которая к ней пришла от ее мамы, а к ее маме от бабушки. И это о том, что вот, вот о чем я говорила, скрывай свою счастливую часть. И вот это ведь потрясающе. То есть мы скрываем друг от друга то, где мы э, можем быть вместе, где мы можем быть счастливыми. А в результате, да, а в результате создаем вот эту вот тягомотную, такую болотную реальность, в которой все плачутся друг другу. Женщины точно это любят. Собраться, и каждая рассказывает, как она несчастна. Попробовать собрать вот тоже классное упражнение попробовать собрать женщин, ну вот например мамочек которые ну, замученные детьми mm -hmm. реально ну, дети мучают маленькие собираешь мамочек в круг и ну что у вас есть свобода рассказать о том как вас замучили и они это тоже, это же такое позволение, которое обычно не дают, надо как-то говорить, я мать, я там героиня, тра -та, та А тут они, значит, похлюпали носами, рассказали, что дети их достали, что там настолько у них свободы не хватает, этого не хватает, того не хватает. Отлично. А теперь, после того, как вот этот весь пласт Негативний ізчерпався, а що хорошого, оказывается, що кожен щасливо. Як не впасти, в це таке класичне позитивне мислення з книжок. Коли ти живеш, і тобі здається, що рожеві поні навколо тебе танцюють. А твоя реальність вона взагалі показує інакше, що все не, не, не так вже й добре. Але в тебе поні, і ти нічого з тим не робиш. І, ж, і життя твоє на, насправді воно ніяк не трансформується, ніяк не змінюється. Ніякого щастя до тебе насправді ніяких з не приходить. когда человек говорит, что все абсолютно прекрасно, все идеально, в моей жизни все идеально и по-другому быть не может. И пони, да, такие танцуют каждое утро у меня на подоконнике, я их вижу. А, а я подозреваю, что этот человек, если с ним глубоко поговорить и проникнуть, скрывает какую-то боль, обиду, что-то его очень глубоко цепануло и он не может позволить себе даже к этому прикоснуться. И создание видимости розовых паней и так далее, это защита, это защита от всего остального. Если он говорит, что не, мне, мне, мне пофиг, особенно если с этим связано, как бывает, тоже такая ситуация, да, узнаваемая, вдруг из семьи в семье один человек решает срочно стать счастливым, Вопреки тому, что существует рядом другой человек, который этого не чувствует. Он от него отгораживается. Он говорит, что-то там с тобой происходит, мне не важно. Я нашел свой этот свой нирвану. Я медитирую, я там хожу вот, в здоровое место, а ты еще у меня отличная. Если ты дурак, дура, не можешь себе этого позволить, твои проблемы. Дотягивайся. И когда я такие ситуации вижу, мне кажется, что. Этот человек боится почувствовать рядом находящегося. Uh -huh. Ну, то есть это про неконтакт. И приходится строить этот воздушный замок, в нем существовать. Или вообще сбежать. Люди же еще избегают. Это же нормальный смысл. Да, да. Но когда они избегают, мы уже не знаем, что там с ними происходит. Вот он там, например, сбежал, а потом он где-то его по дорогам носится, а у него там и неприятности, и дурацкие события, и дураком он оказался 35 раз за день. Но никто этого не увидел. То есть ни перед кем не надо защищать свое ну, мачизму, да, свое, свое достоинство, потому что этого никто не увидел. Это тоже, скорее всего, об этом. А по телефону у меня все шикарно. Чоловік вирішив, що він вільний від усього взяв валізу, банківські картки, ноутбук і поїхав по світу. Навіть не знаю, де він буде завтра. Телефонує, читає якісь вірші і байки. Ми тут, я та діти. Я б сама поїхала кудись, би, але ж я дітей не залишу. Варіант час від часу подорожувати разом його не приваблює. Я намагаюся змиритися з тим, що в нього поїхав дах, і він мені більше не чоловік, а дітям не батько. Это еще и позитивное мышление, и дорога до счастья, как Марина. Не самый симпатичный поступок оставить с детьми, сидеть в скуке и неподвижности человека, который явно тоже хочет приключений. То есть это же слышно, что ей тоже хочется этой радости, а он вроде как радуется. Но не факт, что он радуется. То есть опять, опять тут две тайны. Во-первых, а первая тайна, это в чем ее радость оставаться там, где она есть, с детьми. Что наверняка что-то такое. То есть, ну, она не просто так не сорвалась и не побежала за ним, или не сорвалась, не побежала в другую сторону. Могла бы побежать, собственно, если очень хочется. Но детей нет, да, там с детьми что-то связанное. А вторая загадка это насколько ему там хорошо, чего его носят, где его носят, что там с ним происходит, ничего не понятно. А эти вопросы, они как начало детектива. Вот тут явная очень интересная история, но о чем она не совсем понятна. Хотя бы байку прислала, было бы интересно. Я думаю, главная мысль у меня все-таки получилось изложить, что позитивное мышление в том, чтобы позволять себе испытывать оба спектра, и негатив, и позитив. Я это так вижу, они не, не действительно ходить с этими с безумными глазами и делать вид, что все хорошо. Потому что не бывает все хорошо. Інший такий бік. А коли дійсно з нами щось відбувається щось дуже дуже болюче, щось дуже тяжке, і дійсно ми не маємо ресурсу з того вийти. Не маємо ресурсу на ті якісь ігри, на ті театри. Ну не маємо, немає, все немає. Що робити, як себе з того піднімати. Когда в собі ресурсу Мне кажется, його нужно знайти в мірі або в другому человеке і перевести внимание туди. собственной беспомощности со временем, перевести внимание на того, кто тебе на самом деле уже помогает. То есть это смещение фокуса с того, чего не хватает, на то, что уже есть. С переселенцами я много работаю, да, mm -hmm. например. Mm -hmm. у меня проект, в котором переселенцы рассказывают о своем опыте. У нас была удивительно интересная беседа с ними. Один из ребят пришел ко мне и говорит, что я не могу искренне рассказать свою историю. Я говорю, почему? Он говорит, потому что у меня в ней есть такой интересный аспект моя жизнь улучшилась у меня, меня повалило счастье у меня с вот этими всеми ужасными событиями связано то что я поменял место жительства все бросил приехал в совершенно новое место но теперь все стало гораздо круче чем было там я говорю ты должен выйти и рассказать это на сцене потому что это недостающая часть реальности есть страдания А є вот этот вот неожиданний поворот судьби, который приносить тобі можливість, что-то очень класне. Трансформувати більшість страх у радість можливо не таке просте мистецтво, але яке корисне. Бо щастя приходить лише в дім де сміються, а майбутнє починається просто зараз. Життя ще простіше. Я вас люблю.